Кто помнит, кто знает, тот подпевает. Давайте все вместе. Эй! Таврида, я матадору судьбы, ты милая сеньорита, это любовь ядовита. Таврида, я матадору судьбы, ты милая... Академию творческих индустрий Меганом и другие проекты. С каждой секундой, с каждой минутой, проведенной здесь на фестивале Таврида Арт, вы будете все больше и больше узнавать о разных информациях. Будут гореть не плечи от солнца, а мышцы от катания на сапах. Будьте осторожны, на сцене ракета «Гром». Диджей Поля устроит такую вечеринку, что громыхать будет на весь полуостров. На Арт-Экспо, где сегодня откроется выставка регионов и гастрофестиваль, будет тепло, вкусно и уютно, как дома. Там среди каменной небо звездами рисует мой загадочный, а за окном майский дождь, я уже знаю, не придешь. Ветер с реки бросает грош, я прогоняю мысли прочь, я забываю этот день, в котором мы с тобой вдвоем, и наши танцы при луне ночь. Я с тобой бежал по Млечному пути, и фокус олигов ты пропала, не найти. Пойди тут разбери, это я полный кретин, или эта ночь опять зажгла на небе Ручки подняли, все, кто здесь находится. У нас сейчас будет утренняя зарядочка, да, получается? Так, а важно, смотрите, ребята, кто здесь сидит, не надо сидеть, надо вставать и тусоваться вместе с нами. Классно проводить время тут, да, все. Желательно ближе к сцене все подходим. Мы не начнем, пока здесь, вот вас здесь не будет много, поэтому все, ближе. На сцену не надо, залазить просто вот здесь. Да, у нас утро еще раз. Мы так никогда не выступали, друзья. Поскольку у меня перебивает все-таки мониторинг. Почему-то вылетает звук. Друзья, вы вообще любите потанцевать? Наша музыка для того, чтобы наши слушатели танцевали. Поэтому мы надеемся увидеть сегодня максимум энергии. Такая вот утренняя зарядка от НЛО. Дайте шума! К сожалению. Можно что-то сделать или так придется работать? Сейчас финальные настройки, но давайте покажем. На что мы способны. Да, дорогие участники, как мы можем встречать, как мы можем тусоваться, как мы можем поддерживать лучших артистов нашей Поговорим пока с ними. Давайте познакомимся. Сейчас, мы чуть-чуть, мы продолжим. Нам нужно чуть-чуть вопросы технические. Ну уже, слушайте, мы сегодня весь день, все утро пытаемся понять, кто как просыпается. Кто-то встает, как я, ни свет, ни заря, кто-то не ложится и не ложится этой ночью.
Мы сегодня танцы, танцы. Thank you.
бандитом.